Я ее не узнал. Она повзрослела, бросила пить, сменила парфюм и купила другую помаду. Она теперь носит пальто, перестала курить. Она излучает лишь счастье и чистую радость. Она и была не одна. Ее обнимал мужчина, он держал ее руку, целуя в смеющийся рот. Да и я не один был. Но теперь, погрязший в рутине, я ждал. Ждал так, как никто не ждет. Я любил ее, сам себе не отдавая в этом отчет. Я знал ее наизусть, посвящал ей стихи. Я ждал. Ждал, что она однажды передумает и придет. Но она не пришла. А я все еще помню, как пахнут ее духи.